Так, родные, я всех приветствую на нашей сегодняшней предновогодней встрече. И, конечно, приветствую всех и поздравляю с наступающим Новым годом. А у кого-то он, может быть, уже наступил. И мы все чувствуем эту радость праздника, и в пространстве, на всей планете ощущается это благостная, очень светлая, теплая атмосфера предвкушения чуда и праздника. И такая атмосфера, она как раз-таки помогает, предрасполагает к тому, чтобы чудеса все ярче проявлялись в нашей жизни земной и приходили на планету в своей новой силе, проявляя чудеса любви. И благодарю всех за то, что мы все собрались, нашли время собраться здесь, в этой комнате. И мы, конечно, приветствуем и всех наших духовных, а, а, наших высшие аспекты, приветствуем и всех учителей, все наши высшие космические аспекты. Приветствуем и всех богов и силы Святого Духа, ведь мы единая система, частью которой мы все являемся. И сегодня мы начинаем нашу беседу, нашу встречу, где мы говорим от сердца и делимся тем, что хочет выразиться нашими наблюдениями, озарениями, делимся нашей любовью, нашим светом и дарим это еще более, наполняя все пространства планетарные и все вокруг, ибо все взаимосвязано, нашей новой мудростью, светом и любовью. Итак, родные, мы начинаем нашу беседу, и я слушаю всех желающих. Добрый вечер, дорогие, родные, Добрый любимые. вечер. Ну, я, конечно, хочу начать только с поздравлений. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом. Наверное, у некоторых уже он и наступил, этот Новый год. Я желаю того, чтобы все то, что горит в сердце, все то, что очень хочется выразить как бы для плотного мира, вся та радость наша внутренняя, все наше вот это внутреннее единство, общность, веселость, радостность, открытость, любовь друг к другу, наши песни. Очень хочется, чтобы все это вылилось в плотный мир, и чтобы это уже стало очень открыто и ярко. Вот я думала
чтобы такое вот сказать, так, чтобы вот прям до сердца проняло. И думаю, надо вспомнить начало года. И знаете, я не смогла его вспомнить. Я не смогла вспомнить свое состояние. И это, наверное, прекрасно. Потому что вот сегодняшняя жизнь, она настолько уже тесно связана с тем здесь и сейчас, настолько живешь вот как бы вот в этом времени, который сейчас есть, и уже очень трудно вспомнить, вообще не вспоминается ни телом, ни эмоциями, что очень прекрасно. Единственное, что я вспомнила, что когда наступал 12-й год, то есть прошел 11-й, я разговаривала со своей подружкой в Москве, и сказала ей такую фразу. Ты знаешь, для меня 11-й год – это один из лучших годов в моей жизни. А, и вот она так была удивлена, потому что это были трудные года. И я вот поняла, что каждый год, начиная с 11-го года, вот все внутри все больше расцветает. Жизнь становится намного плодотворнее, интереснее, радостнее. Жизнь сама по себе становится, ну, я не знаю, радостью. Вот это внутренней глубоким ощущением себя, наверное, цветком. Наверное, вот как цветок радуется жизни просто тем, что он живет. Вот так, например, начинаю, вот так же чувствую в последнее время себя и я. И я так думаю, что, наверное, многие из нас, потому что как бы мы же частички, ну и как бы о себе тоже не очень хочется как бы много говорить, но в малом же все большое тоже заключено. И я хочу сказать, что сейчас, конечно, вот это ровное состояние, оно прекрасно. Я заметила, что у меня постоянно на лице легкая полуулыбка. Когда начинаются какие-то движения ума, с умом стало очень легко договариваться. Проживание в линейном времени очень сильно сократилось. То есть, как бы вот день, он начался и он закончился в линейном времени. А вот в нелинейном он длится очень долго. И это не только в моменте наших медитаций или бесед, там просто вот состояние, когда ты начинаешь погружаться в глубины. И это время длится долго. И ты понимаешь, насколько много работы делается. И это, конечно, тоже невероятно приятно, когда ты знаешь и понимаешь не только как бы вот там, а именно осознаешь четко свою нужность, полезность, огромные труды и прекрасно понимаешь, что вот именно уже, что именно состоянием, но даже трудно сказать, держать состояние. Для меня, например, это никогда не удавалось, просто его брать и держать. Вот. Оно все это приходило постепенно, само по себе. Это состояние, оно держится не потому, что я его держу, а потому что вот оно такое, какое оно сейчас есть. И при минимуме дел на физике, какие-то такие дела, которые надо делать обязательно, они есть, но они минимальны, они сведены к минимуму. И, как я уже сказала, максимум в этом внутреннем мире. И как-то вот я заметила, что еще мне намного легче стало глубинные проработки с точки зрения очисток и прочее. Они перешли планово на ночь. То есть это в основном ночью сны, проработки, я просыпаюсь, а днем, когда днем уже другое держится состояние, днем держится вот это состояние покоя, вот этого невероятного состояния внутренней работы. Здесь есть и сдержанность, здесь очень много, здесь столько всего, но как бы вот такое ощущение, что днем строится новый мир, а проработки ушли ночью. И так на самом деле реально легче. Вот. Очень изменилось тело, за что огромная благодарность всему. То есть появилась легкость, появилось чувство балетности, появилось чувство танца, хочется все время взмахивать руками, подпрыгивать, кружиться, что тоже очень приятно. Вот. Доверие жизни настолько бы сейчас пришло
очень сильно, что задачи, они решаются. Ой, вы знаете, даже, наверное, многие задачи именно вот такие жизненные, даже не успев начаться, они уже решаются, и уже начинаешь смеяться и только благодарить, когда все очень быстро, комфортно, невероятно быстро все решается, какие-то вот там поездки, если куда-то надо там пойти, там со светом, ну, в общем, все бытовые и прочие вопросы. Такое ощущение, что мне его и дарят вот это быстроту и как это все это делается. В общем, это вызывает просто, вот у меня, например, очень часто это вызывает просто чувство смеха, потому что это невероятно легко и просто. В общем, огромное тоже благодарение всему. Вот. Ну и, конечно, очень чувствуется, что игра закрылась полностью, по крайней мере, вот у меня, ну, наверняка у нас у многих. То есть старое, ну вот оно просто закрылось все, решилось как-то так вот, опять же, воздушно, легко, радостно, неожиданно, правда, когда вот что-то ждешь, тоже у меня были такие сложные моменты, там и с домом связанные, и все это пришло неожиданно, не так, как думал, все это легко, празднично. Огромное всем спасибо, огромное спасибо сайту, конечно, огромное спасибо Нике, всем остальным. Огромная всем благодарность, огромная любовь. Всех с Новым годом! Благодарение, родная, за твой рассказ и за описание своих состояний, которые все больше и больше раскрываются и выравниваются в полной гармонии с сердцем. И да, ты очень так и подробно и четко описываешь вот эти вот такие важные моменты а, и вот этой вот жизни от сердца, да, полного доверия жизни, состояний. И ты продолжаешь в этом закрепляться. Я думаю, многие, да, слушая вот этот рассказ, тоже заметили для себя, подметили тоже схожие состояния. Благодарение за за поздравления, за рассказы. И еще вот то, что хотелось сказать, да, это то, что э, в начале перед беседой всплыл образ такой вот огромного такого Деда Мороза над землей, да, который как-то вот опускается и тоже несет такие тоже своеобразные свои потоки энергии вот этого праздника, да, и открывающихся возможностей, вот этих проявлений чудес. И да, в новом году все событийность и проявление всего тоже очень ускоряется после очередного поворота посоха. И нам действительно важно вот быть как вот в таком в состоянии, которое описывала и Марина. Это полное доверие жизни, пребывание в сердце, это радость, глубокий внутренний покой. И в этом состоянии мы э, проводим все вот эти вот энергии и перемены, позволяем происходить плавно, гармонично и оптимально. Благодарение, родная, и мы слушаем дальше. Добрый вечер. Добрый вечер. Это Таня, Татьяна. Я хочу всех поздравить с Новым годом и сказать, какие вы все родные. У Мариночки голос родной-родной, ветерка природнющий. Вот. И хочу рассказать сегодня
мы ехали из Днепропетровска с подругой, и день пасмурный, гололед, небо все затянуто тучах. И тут вдруг выходит солнце. Это не просто выражение, выходит, именно выходит. И освечивает купола. Мы ехали перед церковью. Купола, кресты, все оно горит и сияет. Красота и мощь такая. И вот тут я почувствовала, что мы взяли и подсоединились к этим сетям храмов, крестов. Ну, красота необыкновенная. Потом вышли на сакральные места, потом на кристаллы. И все оно пошло, и все оно движется. В общем, красота и настроение необыкновенное. Даже немножко Новый год отодвинулся от этого впечатления. Вот. А еще можно рассказать? Конечно. Ага, спасибо. Вот. В прошлый раз, когда я рассказывала вспоминала про Орфея, после медитации вдруг у меня вот в комнате, ну, не в нашем, конечно, в материальном виде, вдруг появилась, я бы раньше сказала морда, сейчас скажу лицо. Лицо дракона, и он улыбался, и был родной-природнющий. И у меня начался праздник. Как-то Ника говорила, ну отпустите вы себя наконец. И вот я отпустила, и вдруг все быстро, вот как на медитациях стало вспоминаться эти встречи с драконами, когда у меня было любимое место, мы там с одним драконом сидели. Никогда не говорили, это не нужно было. Ну просто мы там сидели в какое-то пространство, где синее, где я там медитировала. Кошмары детства, когда у меня, например, из живота змеи вылазили. И вот это все стало мелькать. И в этой жизни я филолог, а мы постоянно настраиваемся на сакральные, ой, подскажите, ну вот эти геометрические фигуры, правильно я их называю? Вот. А так как с мелкобоя еще более-менее понимаю, я решила посмотреть, что это. И в сайте в поиске нашла материал и смотрела эти фигуры. И на последней я ее воспринимаю как шар с шипами. Много-много-много шипов. Вдруг произошел вот такой, опять-таки, движ. Я стала большой, но это слово не вмещает само большой. У меня вырос шип, вытянулась шея, и как аватар, знаете, какой-то клич и голова дракона. Вот так я посмотрела на эту структуру, я немножко даже испугалась. Вот. И вот это все промелькнуло, и вот это лицо улыбающегося прямо тут у меня в комнате. И это тоже такой праздник, это такой подарок. Вот, и мне захотелось этим с вами поделиться, потому что оно для меня необычно. Вот, ну и, конечно же, поздравляю с днем рождения, всех вас люблю. Вот, с праздником. Всего доброго. Благодарение, родная. Благодарение за этот такой ракурс. Да, действительно, эти драконы очень древние, прекрасные существа, и они тоже продолжают работать активно на всех уровнях и фронтах. Те формы, наверное, это были платоновые тела, возможно, вам показали какие-то поля. И, конечно, поля тоже и все имеют сакральную, в сути, структуру сакральных форм. И они очень многослойные, многомерные. Спасибо.
Ну, а я не могу удержаться, родные. Но прежде всего, позвольте мне вас обнять, мои прекрасные, и поздравить с наступившим, наступающим Новым годом. Ну, в часах нелинейного времени, который мы все более и более ощущаем. Этот праздник, он уже настолько правильно сегодня Таня вот сейчас сказала, растворяется, и он легко отодвигается, когда из сердца фонтанируются в огромной энергии какие-то связи новые появляются. Я, собственно говоря, включилась не только обнять вас, родные, а поздравить нашу только что выступающую прекрасную. Поздравить с тем, что одна из форм ее космического ДНК соединилась, а это как раз имеет отношение непосредственное к драконам. Одна из древних форм, в которой мы с вами тоже пребывали, может, не все, но, ну да, и вижу, что не все, но тем не менее, да, это очень распространенная форма, и мы так или иначе все равно с ней сталкивались, либо сами пребывали в этой форме, а значит, это записано в нашей космической ДНК, либо имели множественных друзей, поскольку эта форма действительно распространена. Я поздравляю тебя, родная моя, с тем, что проявление этой части космической состоялось, и это великое подспорье. Это действительно великое подспорье, которое тут же сразу стало проявляться, именно как великий помощник. Я очень счастлива, что вижу сейчас, что очень много вообще космических драконов тоже присоединилось к планете и оказывают... Они вообще колоссальны и уникальны. В принципе, как все космические существа, да и вообще все существа везде. Ведь все мы частички Бога. Но у меня тоже особое к ним отношение. И я вижу, сколько они нам могут подарить, сколько они заявили как дар, и этот дар мы с вами благодарственно принимаем. Так что благодарим весь космос в любой форме, благодарим также и драконов, чтобы никого не обидеть, мы благодарим всех. Все необыкновенно прекрасны, с великими дарами в ответ на наши дары, только равновесно все всегда. Они с нами сейчас встречают наш праздник, и этот праздник не Новый год, родные мои, хотя они прекрасно видят и очень любят Новый год. Все вот последние годы особенно ярко их присутствие здесь, поскольку это радость, фейерверки, это детские состояния, это ожидание чуда. Это же все мгновенно тут же в пространствах прописывается. И вот это все состояние всем очень-очень нравится. Так что они нас поздравляют именно с этими состояниями и хотели бы, чтобы мы в этих состояниях пребывали все более и более. Жизнь каждым мигом, говорит мне твой дракон сейчас, также Мардаха его вынырнул рядом. Он говорит, что жизнь каждым мигом — это чудо. Не меньшее чудо, чем тот праздник, который вы раз в год встречаете и под названием Новый год. Благодарю, родная, за рассказы и показы, и за возможность нас всех поздравить и обнять всех осознанно. Благодарение, родная, да, и мы, конечно, обнимаем всех драконов, всех наших космических высших аспектов. Благодарение, родная, и мы едины со всеми. И своим вниманием и объятиями еще более укрепляем это единство. И мы слушаем дальше, родные.
я приветствую всех. Ну, поскольку установилась тишина, я тоже позволю поздравить всех с наступающим Новым годом и передать приветы из космоса. Если это возможно. Конечно, конечно, мы слушаем. Приветствуем, дорогая. И слушаем. Ли и о ля о ля ло ля ом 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 ом. Малири калари толири тарамата токалирита. Ля коларири каларири толяра марири толярири каляро. Om mahalariri lohaharaito om. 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 Тамари катара, рокатари тита, лякатари мата, тукара митира, ра-ра-ра-ра-ра-ра, улякари рарита, амарита ата ра. Ра, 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 ора, ора, ра, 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 ра. Ломаита катари, локай катарита каляра, оллерерики такатока ри, ломаририки тикилля, олля ита италя, ло а и италярики, оммаририки таталари, оллерари, оллерари, и, и, и маларика тикалара токалирita. Ой, я. Ой, я. Лой, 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 лой. Илиририки тирикita маларорикita такалore тики тика таларota matakararita toroto. Om. Nurati kari kari kato kari kati kata la ra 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 ra. Om marira rira rita tu kari tari tatora tika la ra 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 ta. Oh kari kata rita ra ta. Oi. La ko. Om nakararita takatom, om mara
тика така том, марати каратока лирика та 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 том. Тамари калари такарира та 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 том. Om malari ri ри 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 Марина Катара, Роката Тикара, Марина Катара, Марина, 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 Отакарита, Ата, Рина, Рина, Ратока Тика Такара, Ло, Та, Ра, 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 Ратана Риоля Рикитаро, Маларирикита Такарита Такаро, то Катарита. O Catarita Tacato, mo, o, loi, olarari, oi, laririkita nakato, tamararita takato, tamararita takato, takararita tatatora takara, ararari, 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 rari, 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 lo la ra ri ra la om om Umta, umta ara, umta ara, umta arata tata tom, omarata katiki tom, omarati kariki tom, taratatom, taratatom, tarita taka tika tom, tarira rita rita tom, olariki takara, omaratika takara, takatatara, tara, tara, o takatika tiki tara, talara kamaritata, otakata, otakata, takararana ranata, om aratakata, lakatati, lakatata, lakatanata ritata, om mararika ikata, om mararika itakata tikita, lakatata, otakatara, nata ita itatara, tara, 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 tamarakata, nata, tara, omarakita rikitara, om takata, om takatara, om tara, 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 loka тики, тики-тара, та-та-та-та-та-та. Благодарение всем, благодарение роднулечки. Благодарение, родная, целая песня излилась из твоего сердца и прозвучала у нас в эфире. Да, конечно, с сердцем чувствуется все очень, очень красиво и настолько многомерно, что да, хочется просто погрузиться в это ощущение. Благодарение, родная. Я все-таки включусь, несмотря на то, что это само по себе прозвучало для сердца как великий бальзам, как великое счастье. И, Ладушке, огромное благодарение за
большую глубину передачи. Ведь передача одним голосом — это великая настройка на горловой кристалл, но и это память сердца, и память, связанная уже через сердце со своим собственным космическим ДНК. Но здесь еще и глубина передачи именно той чувственной мысли, которая помимо голоса поет у каждого из нас. И, конечно же, у космоса тоже. Но здесь очень важные мысли прозвучали, поэтому очень хочется сказать, как в качестве перевода, за что мои извинения, конечно, да, но чувствую, что надо, и они, вижу, что с мольбой просят, да, что им тоже бы хотелось, чтобы мы с вами не только сердцем, но и умом присоединились. Они говорят о том, что прекрасны ваши хороводы, которые вокруг елок водите вы сейчас. Это хороводы сердец, которые создают и взрослые, и дети. И пусть эти хороводы окутают всю землю, соединяя всех. Нет тех из вас, кто был бы более или менее ценен. Нет тех, кто не любим или любим среди нас. И мы счастливы присутствуем своим сердцем, своими сердцами в этих хороводах, восхищаясь человеческим телом и имея великое счастье на земле, а значит в ваших телах находиться сейчас. Мы обнимаем всех, родные. Давайте напитаем радостью и чудесами от любви сердец мы каждого и всех обнимем ярко, полно, всеохватно. Ведь вы творцы. Смотрите, сколько делаете вы в текущем, в космосе разнообразных звезд. Сколько рождается великой вашей мыслью, любовью, бесконечно питаясь и творя. Вы возрождаете новейшие структуры. Разве мы не сможем с вами такие чудеса явить для всех людей Земли? Пусть ширится, растет красота нашего единого сердца. Благодарим за счастье присутствовать в хороводах ваших сердец. И пусть крепчают объятия любви. Мы счастливы, и мы видим, знаем, что счастливы и вы. Ну вот как-то так слегка получилось. Благодарение, родная, за перевод. Да, и за пропись этих важных нюансов. И мы слушаем далее, родные. Добрый вечер, родные. Слышно, да, вечер? Да, добрый вечер, слышно? Добрый вечер, добрая ночь. Уже у нас прошло полночи. Только что мы провели литургию божественную, праздничную. Были около 200 человек. Вот рядом я здесь с храмом сейчас хотел поделиться. Очень торжественно, очень все были такие трогательно настроенные, вдохновленные. И у нас начинается такой период безвремения, 14 дней, уже 20 лет как. Такой период с 1 по 14 января. И вот мы на литургии прочитали, если позволите, я тоже прочитаю Священного Писания, что означают эти 14 дней. В этот день я бы хотел еще раз напомнить вам, что дни у вас сейчас проходят особенные. Сказочные таинства оплетают ваши плечи, головы и ваши сердца. Часто люди видят и пытаются видеть сказку в чем-то необычном, ищут что-то фантастическое, неизвестное. Обыденное не принято считать сказкой, но именно в этом сказка и проявляется. И вот в эти дни, которые случились волею времени, волею неразумных действий самого человека, для вас, человечество, появился своеобразный сказочный период времени, длящийся 2 недели, 14 дней. И с того дня, когда на земле России и в мире справляют Новый год, у вас начинаются новые таинства, попадая в которые вы должны увидеть именно то в себе, с чем должны постараться не пройти через врата Нового года.
Сейчас вы уже многие ярко увидели свои особенности, признавая свое бессилие, увидели свои трудности, впрочем, как и всегда. Но пусть в эти дни вы увидите то, на что особенно необходимо обратить внимание, чтобы, приложив усилия, вырвать эту нечисть из себя. Я надеюсь, что большинство из вас услышит мое слово и приложит должные усилия, чтобы и Новый год не омрачился повторными ошибками. Нужен твердый шаг, нужно твердое ваше решение, ревностное, решающее действие. Когда сконцентрируется ваша воля, ваше искреннее желание никогда более не повторять этих ошибок. А Новый год пускай принесет вам много нового. Принесет то, что сейчас вы пока еще не в состоянии изменить в себе и что пребывает внутри вас. Это уже будет новая ступень. Она сделает вас более чуткими, более утонченными, еще более возвышенными. Эти ступени восхождения очень долгие. Поэтому каждый Новый год будет приносить неожиданное, когда вы будете замечать необычные недостатки в себе, о которых раньше и не помышляли. Но это нормальный процесс совершенствования. Очищайте свои помыслы от больных ненормальных образов. Больше думайте о светлом, больше мечтайте о светлом. Ибо каждая минута существования светлого образа в вашем сознании – это минута, наполняющая вас светом. Вы часто задумываетесь над ненормальными действиями, много переживаете о ложных действиях своих ближних, много думаете о своих недостатках, постоянно думаете о трудностях и сложностях, и поэтому всегда пребываете в унынии, в сложном состоянии духа. Во всем надо учиться видеть свет. Во всем. Это очень важно. Это, конечно, не означает не уметь видеть недостатки, ибо когда человек перестает видеть недостатки, у него исчезает стремление изменить все к лучшему. Во всем старайтесь, родные, видеть хорошее именно в том понимании, что любое действие, которое происходит вокруг вас, ведет к свету, обязательно ведет к свету. Какой бы поступок ваш ближний не совершил, все равно это ведет к свету. Только в одном случае, когда человек искренне постигает истину, он сразу совершенствуется. В другом, совершая дурное, противное Богу, человек идет в сторону возникновения у него жажды постижения истины. И когда он приходит к этой жажде, то начинает также постигать истину. И вот мы уже 14 дней такое таинство окутывает каждый человек на земле. Ну, кто, конечно, бдительный, внимательный, вот это увидит. И 14 января уже в 14 часов так мысленно может все это выбросить. Это помощь Отца, раз в году такая уже волшебная, таинственная помощь. Всем желаю, чтобы были внимательные, родные, эти 14 дней. Посмотрите, что именно будет возникать. Это будет именно то, с которым уже в новом году нельзя входить. Всем радости, счастья и любви, очищения и оздоровления. Спасибо. Благодарение, родной, за это послание, за твои пожелания, за эту мудрость и направление, которое ты несешь, за этот свет, который ты проявляешь через себя среди, ну, в этой общине, в которой ты живешь и несешь, через слово, через литургии, вот эти священные истины и свет через голос, это имеет особое действие на пространство, преобразуя и очищая их, и как бы пробуждая вот этот внутренний свет в людях. Да, то, что идет от сердца, до сердца и доходит всегда. Благодарение за твое служение, родное, за твое послание. Вам тоже благодарю.
Мы слушаем далее, родные. Есть ли еще желающие выступить? Но пока пауза, я, родные мои, еще раз хочу обнять вас всех и поздравить. И давайте мы обнимем всю нашу прекрасную планету, обнимем наше солнышко, обнимем все планеты нашей Солнечной системы, поблагодарим их за великолепие танца любви и наше единое божественное сердце, которое в таких великолепных ритмах и красках, в новых мелодиях раскрывало уходящий год. А Новый год готовит новые ритмы, и мы с вами благодарим за то, что входим мы в этот год. Мы с вами желаем максимально полно сонастроиться со всей нашей системой на эти новые более сложные, на новые ритмы, которые уже заготовлены в наших сердцах и ждут раскрытия. Нам нужно всегда помнить, как мы прекрасны, когда мы любим. И раскрывая любовь внутри себя, каждый из нас поразит и самих себя, и мы поразим друг друга красотой проявления. В каждом из нас коробами, родные мои, коробами живут чудеса. Мы безмерно опытные и великолепные души. Мы прекрасные, мы очень красивые, особенно здесь, в человеческих телах. Нам человеческое тело позволяет проявлять невероятное, действительно проявлять чудо. И настраиваясь на Новый год, я желаю, мои прекрасные, чтобы монолит нашего единства в любви окреп еще более, а это непременно случится. Но мы сейчас с вами в это чудесное время, момент, когда все на планете хоть чуть-чуть, хоть краешком воспоминания детства верят в это чудо, глядя на мигающие огоньки прекрасных елок и на сияющие глаза своих близких. Давайте, родные, обнимемся все и обнимем всех, помня о том, что мы все одно. И чудо, рождая внутри себя, мы ведь рождаем его не для того, чтобы побахвалиться и сказать: «Ах, какой я прекрасный!» Мы рождаем его для того, чтобы все без исключения увидели в себе эти самые чудеса. Ну и, конечно же, мы расширяем монолит единства и поздравляем мать и отца. Мы вместе шли, по-другому никак невозможно. Вместе и поздравляем все мироздание с тем, что Новый год празднует Земля. Вы думаете, это не скромно, родные? Нет, все очень радуются и поздравляют сейчас нас. Поздравляют, поскольку столица мира. И радость, которую рождаем мы с вами сейчас, это великая радость всего мироздания. Она возникает равновесно, а любовь очень любит радоваться, потому что радость – это естественное состояние любви, особенно в самом ярком проявлении дарения. Так что продолжаем и в новом году дарить. Благодарю вас за прожитый год. Мы шли рядом,
мы раскрывались. Я благодарю вас за тот свет, который появлялся буквально от встречи к встрече и всякий раз удивлял и поражал меня, как проявлялись вы, родные. Никто не может заставить вас это сделать. Ни я, ни кто другой. Вы сами, принимая свои собственные решения, можете дарить свой свет всем. И именно это и делает раскрытие, и чудеса проявляет в нас и везде. Именно это дает нам состояние великой благодарности и счастья. Вот пусть это все ярче взрастает в нас. Благодарю вас, родные, за вашу красоту, за нашу единую, монолитную, сияющую и обновленную красоту. Нас — это не только мы с вами земные, все мироздание, и там все. Я поздравляю сейчас, а нас ведь, как всегда, слышат везде. Я поздравляю всех с новыми успехами, которые мы взрастили в груди и выдадим вот-вот, как говорим мы здесь, на земле, на гора. Благодарю вас. Благодарение, родная, за поздравление. Родные, можно я еще? Все Конечно. молчат. Э, Никочка, мы тут попури поем. Я и всем тоже, конечно. Я никогда не звучала, поэтому я не умею, как Ладочка, родная. Но как-то попуриться можно попробовать? Конечно. Ага. Мы слушаем вас. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ну вот как-то так. Если что-то не так, извините. Благодарение, родная, благодарение за такое искреннее дарение от сердца, благодарение вашему драконовому аспекту, который так ярко и радостно проявляется через вас и, пользуясь возможностью, дарит через ваше сердце, пользуясь возможностью этой связи, которую вы позволили ему установить. Благодарение безмерное за эту мелодию, за это дарение голосом и сердцем. Родная, не бойся звучать, потрясающе. Сердце, а дракон-то какой счастливый. Это что-то. Лицо его просто излучает свет, как твое, должна сказать. Вы вместе сливаетесь все более, и, конечно же, все хотят звучать. Потрясающе, здорово. Благодарю. Спасибо большое. Ну что ж, родные, раз сегодня такой вечер, тогда мы не будем долго всех задерживать.
И я еще раз поздравляем всех с наступившим и с наступающим Новым годом. Искренне желаем всего наилучшего в новом грядущем году. И мы желаем укрепления еще большего нашего единства, чтобы наше единое сердце сияло все ярче новыми гранями и новыми красками, и чтобы мы таким единым, сплоченным монолитом проводили все более мощные энергии света и любви, которые будут нести яркие, интенсивные трансформации, конечно, несущие долгожданные перемены и очищения. Аллилуйя, любви, родные, нашему единству в любви. Благодарение всем силам небесным, благодарение нашей любимой Гае, благодарение нам всем. С Новым годом, родные, и до новых встреч!